Здравствуйте, уважаемые рукодельницы и гости моего канала. В данном видеоуроке мы с вами будем вязать идеальный круг крючком, узором галочки в раскол. Закрывать будем любимым моим способом, это хвостиком. Круг тогда получается вот такой вот ровный, вот его изнаночная сторона. В данном видеоуроке я расскажу, как вязать такой идеальный круг. И еще, это первая часть по вязанию сумки шопера, поэтому кто будет вязать со мной дальше шопер, необходимо будет связать вот такой вот круг. Диаметр этого круга получается 23 сантиметра. Закрывала я хвостиком, да, то есть оставляла я хвостик 84 сантиметра. То есть, в принципе, у меня получается здесь 22 ряда. На каждый ряд у меня приходится 3 сантиметра 18 миллиметров хвостик. При моем расчете, да, и обязательно, чтобы хвостик еще 10-15 сантиметров оставался, чтобы его потом удобно было заправить. То есть, как узнать, какой хвостик необходим вам, вы можете связать небольшой образец, это 5-7 рядов, и, соответственно, высчитать, сколько у вас вот этого дополнительного шнура, который мы оставляем, приходится на каждый ряд. Итак, в работе я использовала шнур Карамель Бэби, цвет печенье, крючок номер 3. Заказать такой шнур можно со скидкой 10% по моему промокоду на сайте Пряжи Центр РФ. Образец же буду вязать тоже из такого же шнурочка Карамель Бэби, только цвет пыльная роза. Итак, приступаем к вязанию. Итак, просто для образца оставлю небольшой хвостик, делаем колечко амигуруми, то есть вот так вот обматываем наш шнур вокруг 3 пальчиков, берем крючок, вытягиваем вот эту нить и делаем первую петельку. Кроме этой первой провязываем еще таких 5 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5. Смотрите, должно быть 1, 2, 3, 4, 5 косичек. Теперь очень плотно затягиваем наше колечко. Затянули очень плотно, потому что далее этот хвостик будет участвовать именно в образовании петелек. Уже затянуть вы не сможете. Итак, смотрите, сейчас вот эту петельку мы распускаем и закроем наш ряд хвостиком. Берем хвостик, провязываем. Так. Вот эта косичка наша первая, да, берем сюда крючок и хвостиком образовываем искусственную петельку. Это у нас будет 6-я петелька. Вот так. Далее хвостик заводим сюда, через перемычку ныряем в серединку вот этой петли, захватываем хвостик и протягиваем. Вот таким образом я буду закрывать все ряды. Расправили все петельки. Должно у нас получиться 6 косичек. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вот мы провязали первый ряд. Итак, второй ряд. Мы начинаем вязать именно с той петельки, откуда выходит наш хвостик. То есть вяжем узором галочки в раскол. Смотрите, вот сюда вот ныряем. Именно в этой первой петельке у нас будет одна ножка. Далее я покажу, как мы раскалываем петлю. И по правилу идеального круга каждый ряд должен увеличиваться на 6 столбиков без накида. То есть если у нас в первом ряду было 6
столбиков без накида, в следующем во втором ряду у нас будет 12 столбиков без накида. То есть в каждую петельку мы провязываем прибавку. Первый столбик, и сюда же мы провязываем второй столбик без накида, то есть как бы в раскол. Идем к следующей петельке. Вторая наша петелька. Так, смотрите, вот мы ныряем, и с обратной стороны вот у нас перемычки. Смотрите, их должно было быть 6 штук, да? Раз, два, три, четыре, пять, 6. Под первой мы уже провязали. А вот вторая. И вот сюда между двух петелек должен выйти наш крючок. Это была самая первая наша петелька, поэтому здесь немножко туговато. Можно будет взять крючок поменьше, чтобы помочь. Так, вот, провязываем сюда тоже прибавку. Так, следующие петельки, они уже более свободные будут. Смотрите, как с изнаночной стороны. Да, перемычка и 2 ножки вокруг крючка, то есть с одной стороны и с другой стороны. То есть в каждую петельку мы провязываем прибавку. Итого в этом ряду у нас должно получиться 12 столбиков без накида. Так, подходим к последнему нашему столбику. Сюда мы тоже провязываем 2 столбика без накида, только второй столбик, вот когда у нас 2 петельки на крючке, закрываем хвостиком. Вот наш хвостик. Вытягиваем. И вот сюда протянули, то есть сделали искусственную петельку. Все это мы провязали второй ряд. У нас получилось 12 столбиков без накида. По правилу идеального круга в третьем ряду мы тоже, как и в каждом любом последующем ряду, будем прибавлять по 6 столбиков без накида. То есть в третьем ряду у нас уже должно получиться 18 столбиков без накида. Прибавку мы будем чередовать с обычным столбиком. То есть у нас будет... Так, вот у нас хвостик. Отсюда исходит хвостик. Значит, здесь мы начинаем наше вязание. В первую петельку буду провязывать всегда по одному столбику без накида. Вот, то есть в третьем ряду мы чередуем один столбик и прибавку. То есть сюда, в следующую петельку, мы делаем прибавку. Так. В третью, смотрите, как с изнаночной стороны, мы провязываем одиночный столбик без накида узором галочки в раскол. Четвертый мы делаем прибавку. Раз. Два. И так чередуем до конца ряда. Одиночный столбик без накида и прибавка. Вяжем до конца ряда. Еще раз покажу, как мы закрываем ряд. Итак, подходим к завершению третьего ряда. То есть первая петелька у нас была одинарной, то последнюю мы провязываем здесь прибавку. Провязываем первый столбик без накида, второй провязываем не полностью, 2 петли на крючке и закрываем хвостиком. Вот таким образом мы провязали 3 ряда. Переходим к четвертому.
Так, начинаем наше вязание с этого столбика, откуда исходит нить. Первый столбик я всегда буду провязывать одинарным. Так, далее делаем прибавочку. И теперь, смотрите, прибавка. И теперь по правилу идеального круга, в данном ряду мы тоже должны, как и во всех предыдущих и во всех последующих, прибавить 6 столбиков без накида. То есть в этом ряду у нас должно получиться 24 столбика без накида. И расстояние между прибавками будет уже 2 столбика. То есть мы сделали прибавку и провязываем 2 одинарных столбика узором галочки в раскол. Таким образом, с каждым рядом вот это вот расстояние у нас будет увеличиваться на 1 столбик. То есть в следующем ряду у нас будет между прибавками расстояние в 3 столбика, в следующем в 4, потом в 5 и 6 и так далее. Так, провязали 2 одинарных, снова провязываем прибавку. Опять 2 одинарных столбика. И снова прибавка. Два одинарных столбика и прибавка. Прибавка. Два одинарных. Так, здесь у нас прибавка. И так как мы начинали с одного столбика, то ряд мы должны закончить, провязав еще один столбик. То есть между прибавками в этом ряду у нас всегда должно быть по 2 столбика одинарных. Так, таким образом закрываем наш 4-й ряд. 2 петельки на крючке и берем наш хвостик. Закрываем, как обычно, мы хвостиком. Это самый, как по мне, простой способ, при котором получается вот такой вот ровный и идеальный круг. Ничего не надо считать, ничего не надо запоминать. Так, далее 5-й ряд. Опять же, начинаем вязание с той петельки, откуда у нас идет хвостик. Провязываем первую петлю всегда одинарную. За ней провязываем прибавку. И в следующем ряду, это у нас 5-й ряд, если прибавлять 6 столбиков без накида в каждом ряду по правилу идеального круга, расстояние между прибавками увеличивается уже в 3 столбика. То есть мы сделали прибавку, теперь провязываем 1, 2, 3 одинарных столбика. И снова у нас идет прибавка. Снова 1, 2, 3 одинарных столбика и прибавка. Вяжем до конца 5-й ряд. Еще раз покажу, как мы закрываем этот 5-й ряд. Итак, закрываем 5-й ряд. Смотрите, начинали мы его вязать, мы провязывали одиночные столбики, прибавка. А расстояние между прибавками у нас в 3 столбика. Поэтому здесь нам остается довязать еще 2 одиночных столбика. Довязываем. И последний
2 петельки на крючке и закрываем хвостиком. Каждый ряд мы закрываем одинаково. Так, начинаем вязать 6-й ряд. По правилу идеального круга, опять же, в 6-м ряду у нас будет 6 прибавок, и количество провязанных столбиков уже будет 36. Начинаем оттуда, откуда исходит у нас хвостик. Первую петельку провязываем одинарную, за ней сразу делаем прибавку. И теперь расстояние между прибавками увеличивается еще на 1 петлю. В предыдущем ряду было 3 столбика, сейчас будет 4. Раз, два, три, 4 и прибавка. Прибавка у нас, и между прибавками 4 столбика без накида. 4 и прибавка. Вяжем самостоятельно до конца 6-й ряд. Подходим к завершению нашего 6-го ряда. Расстояние между прибавками у нас 4 столбика, то есть первый у нас провязан, остается довязать 3 столбика. Раз, два, 3. Закрываем, как обычно, хвостиком. Так, начинаем вязать 7-й ряд. Вот отсюда исходит наш хвостик. Провязываем первую петельку. Далее делаем прибавочку. В этом ряду теперь расстояние между прибавками будет уже 5 столбиков без накида. Провязываем 5 столбиков без накида. Раз, два, 3, 4, 5 и делаем прибавку. И таким же образом продолжаем вязать далее. Так, смотрите, при таком способе вязания этот способ очень удобный для новичков. У нас прибавки будут ложиться вот так вот, вот такой вот полосочкой, такой дугой, скажем, вот по всему периметру. Круг у нас будет и идеальным. А в следующем я вяжу тоже таким методом, но закрываю хвостиком, но прибавки в полотне я делаю в хаотичном порядке. То есть в следующем ряду я покажу, как можно еще делать. То есть два способа имеют место быть. Оба мы закрываем ряды хвостиком. При одном и при втором делаем одинаковое количество прибавок. Но я просто прибавки располагаю не одна возле другой. Хотя круг и так будет ровным, а просто в хаотичном порядке. В следующем ряду покажу. Сейчас вяжем 7-й ряд, где между прибавками делаем 5 одиночных столбиков без накида. Довязываем до конца 7-й ряд. Расстояние между прибавками в этом ряду у нас 5 столбиков без накида. Первый провязан, остается провязать 4. Раз, два, 3. 4 провязываем не полностью, закрываем хвостиком. Так, в следующем 8-м ряду расстояние между прибавками у нас уже будет 6 столбиков без накида. Так, смотрите, провязываем первый столбик. Здесь покажу
еще как я делаю прибавки, не обязательно вот этим методом. Я просто смотрю, где в предыдущем ряду у нас не было прибавки. Вот, например, здесь я провяжу 1, 2, 3, 4, 5 столбиков, да, сделаю здесь прибавку. И далее я уже буду делать расстояние между прибавками 6 столбиков без накида. В этом ряду оно должно быть. Просто первый делаю так, 1, 2, 3, 4, 5. Здесь прибавки у нас не было в предыдущем ряду. Я делаю здесь прибавку. Все. А далее расстояние между прибавками у нас 6 столбиков. Провязываем 1, 2, 3, 4, 5, 6. И вот здесь делаем прибавку. И таким образом, довязывая ряд 1, 2, 3, 4, 5 столбиков, 6 мы провязываем одинарным. Вот здесь у нас будет прибавка. Ну, вяжем. То есть можно вязать и так. Но для новичков рекомендую так, как я показала в начале. Так, расстояние между прибавками в этом ряду 6 столбиков. Вяжем 6 столбиков. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Делаю прибавку. То есть здесь уже у меня прибавки располагаются не одна перед одной. Видите, как в предыдущем ряду они вот так вот шли, да? Здесь они у меня располагаются в хаотичном порядке, но расстояние между прибавками сохраняется такое же, как и при вязании вот этого первого способа. То есть в предыдущем ряду было 5 столбиков, в этом ряду 6 столбиков. Вот у нас прибавка, вяжем 6 столбиков. 1, 2, 3, 4, 5, 6 и прибавка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 и прибавка. Вяжем до конца ряда. Итак, заканчиваем вязать 8 ряд. Расстояние между прибавками у нас здесь 1, 2, 3, 4, 5, 6 столбиков. Смотрите, 1, 2, 3, 4, 5 мы провязали. Вот здесь у нас прибавка, провязываем 6. Закрываем точно так же хвостиком. Так, еще в 9 ряду еще раз покажу, как делаю прибавки именно хаотично. Так, здесь, опять же, каждый ряд мы точно так же увеличиваем на 6 столбиков без накида. Расстояние в предыдущем ряду было 6 столбиков, теперь между прибавками 7 столбиков. Итак, свою прибавку сделаю, допустим, вот здесь. Провязываем первый столбик, провязан, провязываю второй. То есть я ее буду делать вот здесь. Смотрю в предыдущих рядах, вот далеко у нас была прибавка, да, то есть можно сделать сейчас прибавочку. Делаю прибавку. Расстояние между прибавками 7 столбиков без накида. Провязываю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И снова делаю прибавку. Вот суть
ясна. То есть, довязывая вот этот ряд, видите, у нас здесь 2 одинарных столбика, а расстояние между прибавками 7 столбиков. То есть я вот здесь довязываю 5 столбиков без прибавки. Вяжем до конца ряд, где расстояние, 9 ряд, расстояние между прибавками 7 столбиков. Итак, довязываем наш 9 ряд, где расстояние между прибавками у нас 7 столбиков. В начале 2 столбика у нас без накида уже провязано. Провязываем еще 5. 3, 4 и провязываем 5, закрываем хвостиком. Все, вот эти 2 ряда, последних 8 и 9, я вам показала, как я прибавки делаю в хаотичном порядке. А вам уже решать, как вы хотите. Либо, как я показывала в начале, что очень просто и идеально для новичков. Тогда точно не запутаешься. И так круг получается ровным. И так, провязывая каждый последующий ряд, вот, например, будем вязать 10 ряд, расстояние между прибавками у нас уже будет 8 столбиков. В 11 ряду расстояние между прибавками 9 столбиков. И так далее. Так, смотрите, для тех, кто будет дальше со мной вязать шопер. Я связала вот этот круг, да, диаметр у меня получился 23 сантиметра. Здесь у меня 22 ряда. Так, то есть для тех, кто вяжет со мной, вяжите сначала вот такой вот круг, а далее в следующем видеоуроке я расскажу, что делать далее. Там мы будем чередовать несколько узоров. Ну, все это уже в следующем видеоуроке. Поэтому, если вам понравился данный такой мастер-класс по вязанию идеального круга крючком, ставьте, пожалуйста, ваши лайки, подписывайтесь на мой канал, будет много чего интересного. Всем пока-пока!